даже там, где вы не можете достать. Этот робот-пылесос убирает. Александр приобрел робот-пылесос для поддержания порядка в доме. Волмер порадовал низким уровнем шума, уборкой в труднодоступных местах и просто качеством работы. Семья осталась довольна. Другой покупатель уже по достоинству оценил помощника в доме. Робот-пылесос хорошо собирает пыль и с легкостью убирается в труднодоступных местах. Юрий протестировал робот-пылесос в дневное и ночное время. Он отлично справился и прочистил все места. F550 нигде не застрял и убрался лучше простого пылесоса. Кристина говорит, что недостатков нет. Пылесосит просто супер. Особенно хорошо достает пыль из щелей. Волмер F550.